У меня папа француз, а мама русская. Я родилась в Москве. Мы переехали во Францию, когда мне был год. И когда мы только приехали, мама совершенно перестала со мной по-русски разговаривать, потому что она думала, что я никогда не выучу французский. Я с раннего детства хотела стать актрисой, потом в 17 лет увидела спектакль «Вишневый сад». И я сидела, и я половину не понимала, ну там субтитры были, ну там очень быстро разговаривали, ну как бы мне не все понятно было тогда. И когда я увидела вот это актерское мастерство русской школы, то я поняла, что я хочу вот так играть, я хочу именно вот так играть, с такой тонкостью и точностью. Было очень тяжело на самом деле, потому что когда я приехала, я еще сдавала там экзамены, ну, эквивалент ЕГЭ французской. Я за 2 месяца туда-обратно летала 4 раза. Вот на вот эти все конкурсы, первые туры, вторые, третьи. У меня было пару стихотворений и 1 басня. Я просто не знала, мне неизвестна была русская литература. Ну так, чуть-чуть. Но взяли меня в итоге в щепку. Я помню, я не плакала до конца 2 курса вообще. То есть я приходила домой, даже если мне очень плохо было, я вообще не могла заплакать. Ну, не текли слезы. И я поняла, что я не могу заплакать, потому что я счастлива. Я занимаюсь любимым делом, и все хорошо. Ну, а потом в конце 2 курса, ну, просто жесткие иногда бывают педагоги в театральном институте. Я жила в общежитии вчетвером в одной комнате. Я очень плохо говорила по-русски. У меня не то, что акцент был, а такая мелодика. А еще словарный запас маленький такой был. Я никого не знала вообще в Москве. Ну, как-то так случилось, что у нас был курс очень дружный, и поэтому мы как бы, ну, очень сразу, ну, быстро стали общаться хорошо, и меня сразу приняли. Да, конкуренты. Это, конечно, немножко почувствовалось, когда мы поступали в театр. Ну, что поделаешь, профессия такая. Мы же знали, когда шли, что так будет. У меня мечта работать во Франции, в России. Я бы хотела и здесь, и там работать. У меня просто во Франции вся семья, друзья. С личной жизнью хорошо все. Я влюблена. Вот, у меня есть молодой человек, но он живет во Франции. Мы начали встречаться в конце 3 курса, ну, летом после 3 курса. Мы знали, что я должна вернуться в Россию, но не могли расстаться, поэтому остались как бы вместе. Но сейчас на расстоянии всегда тяжело. Я раньше думала, что я в театре себе больше вижу, а сейчас я в кино хочу сниматься. Мне кажется, что для актера надо всегда быть в деле, всегда занятым, а то пропадешь. Самый счастливый человек, когда у меня есть чем заняться. Я не могу просто дома сидеть. Я не могу дома сидеть, меня это раздражает. Я не могу не заниматься. Будущее пугает. Я никогда не сомневалась в своей профессии. Я всегда знала, что я вот хочу быть актрисой. И я буду актрисой. Мне в институте всегда давали характерные роли. Мамы, бабушки, там, ну, очень такие... Островского очень много. Я знаю, какую роль я бы мечтала сыграть. Это любимый мой роман всей жизни, как бы «Мастер и Маргариту». Я бы очень хотела сыграть Маргариту. У меня есть что сказать, что показать, дать людям. И я хочу просто это давать. Но в некоторых моментах такая паника вот прям берет, что, ну, просто думаешь, куда я пошел вообще? Ну, все будет.